Мы все слышали, что сладости вредны. Они не только высококалорийны и могут привести к лишнему весу, но и способствуют ускорению процесса старения, а также увеличивают риск диабета и атеросклероза. Но иногда так хочется чего-то сладенького. Что же делать? Есть небольшой секрет. Некоторые сладости даже рекомендуют диетологи. В этом видео мы расскажем о сладостях, которые полезны для здоровья. Кстати, в конце ролика мы приготовили для вас сюрприз и расскажем о самой полезной для сердца и сосудов сладости. Уверены, вы сильно удивитесь и обрадуетесь, узнав об этом замечательном лакомстве. А сейчас топ-9 самых полезных для здоровья сладостей. Яблоко. Растворимая клетчатка, содержащаяся в яблоках, помогает снижать уровень холестерина в крови и предотвращает закупорку сосудов. Кроме того, яблоки богаты флавоноидом эпикатехином, который способствует снижению артериального давления. Витамин С, присутствующий в них, укрепляет иммунную систему и защищает от инфекций, способствующих сердечным заболеваниям. Калий, в свою очередь, способствует расслаблению кровеносных сосудов и уменьшает риск гипотонии. Бананы. Что касается бананов, то в одном плоде содержится 9% от дневной нормы калия, который положительно влияет на работу сердечно-сосудистой системы. Регулярное употребление бананов может помочь нормализовать артериальное давление. Более того, благодаря высокому содержанию углеводов, этот фрукт дает организму необходимую энергию. Темный или горький шоколад. Темный шоколад можно считать полезным лакомством, однако следует помнить о его высокой калорийности. В 100 граммах темного шоколада содержится 546 калорий. Поэтому, чтобы насладиться полезными свойствами шоколада, порадовать свои вкусовые рецепторы и поднять настроение, достаточно ограничиться одной долькой в день. Свежие плоды инжира. Инжир, известный также как винная ягода или смоква, на самом деле является плодом фикуса. В сыром виде этот фрукт довольно сладкий и при этом полезный. Спелые инжиры содержат всего 54 калории на 100 граммов мякоти, благодаря чему их можно смело использовать в качестве перекуса, не переживая о фигуре. Это сладкое лакомство также способствует нормализации работы сердца, снижению артериального давления и стабилизации уровня сахара в крови. Плоды смоквы содержат кумарин, вещество, которое может помочь снизить риск рака молочной железы. Изюм. Изюм может помочь предотвратить анемию, возникающую из-за снижения количества эритроцитов в крови. Половина стакана этого продукта содержит около 18 мг железа, что способствует улучшению работоспособности. Также ежедневное употребление изюма может положительно сказаться на здоровье сердечно-сосудистой системы, благодаря фитонутриентам, которые защищают клетки и помогают избежать обострения сердечно-сосудистых заболеваний. Однако тем, кто страдает от диабета второго типа, стоит быть осторожными с изюмом, так как содержащийся в нем сахар может повысить уровень глюкозы в крови. Фруктовые чипсы. Фруктовые чипсы – это хрустящие и ароматные слайсы высушенных фруктов или ягод, которые являются отличной альтернативой вредным чипсам и сладостям. Они изготавливаются из свежих плодов, которые натуральным образом сушатся без добавления сахара и других вредных веществ. Фруктовые чипсы богаты витаминами и антиоксидантами, способствующими укреплению иммунной системы и поддерживающими общий тонус организма. Кроме того, они содержат клетчатку, которая помогает нормализовать пищеварение и поддерживать здоровый вес. Финики. Финики известны своими полезными свойствами с древних времен. Считалось, что плоды финиковых пальм придают силу и выносливость, способствуют долголетию и усиливают мужскую потенцию. Они укрепляют сердце, печень и почки, помогают развитию полезных бактерий в кишечнике, поддерживают кислотный баланс в организме, поддерживают здоровье груди и легких, помогают при кашле и способствуют выведению мокроты. Финики также благоприятно влияют на умственную деятельность и благодаря пищевым волокнам снижают риск развития раковых заболеваний. Диетологи утверждают, что один финик и стакан молока могут полностью удовлетворить минимальные потребности человека в питательных веществах. Однако людям, страдающим от ожирения или сахарного диабета, стоит воздержаться от употребления фиников. Пчелиный мед.
Исследования показали, что мед обладает множеством полезных свойств для сердечно-сосудистой системы. Он помогает очищать сосуды, растворяя холестериновые бляшки, а также питает сердечную мышцу глюкозой и калием, что снижает риск аритмии и стенокардии. Мед может также быть полезен при гипертензии и ишемической болезни сердца. Регулярное употребление меда постепенно приводит к очищению и расширению сосудов и нормализации давления. Кроме того, мед может помочь справиться с нервными расстройствами, которые влияют на здоровье сердца. Для тех, кто страдает от сердечной боли, вызванной неврозом, натуральный мед может оказать анестезирующее действие и помочь восстановить стабильный ритм сердцебиения. Наше сердце, которое никогда не останавливается, требует значительного количества энергии, то есть углеводов. Мед на 82% состоит из простых сахаров, глюкозы и фруктозы, которые быстро усваиваются и обеспечивают организму необходимую энергию без длительной переработки. Оставшиеся 18% также важны для здоровья сердца. Калий способствует правильной передаче импульсов в пучке Гисса, что помогает предотвратить ритмичные приступы, а железо, являясь основой гемоглобина, помогает в транспортировке кислорода. Флавоноиды, полифенолы и ароматические вещества укрепляют стенки сосудов, очищая их от холестериновых бляшек и снижая риск инфарктов и инсультов при ишемической болезни и других сердечно-сосудистых заболеваниях. Если вы думаете, что это полный список полезных сладостей, то вы ошибаетесь. Совсем скоро мы расскажем о самой вкусной, но сначала давайте обсудим, что произойдет, если мы полностью откажемся от сахара. Резкий отказ от сахара может вызвать чувство усталости и раздражительности в первые дни. Некоторые люди даже страдают от головных болей и испытывают непреодолимое желание перекусить сладким. Также могут возникнуть проблемы со сном. Если вы привыкли к сахару, то такая реакция организма вполне нормальна. Однако уже через неделю ваше состояние должно улучшиться. Чтобы облегчить процесс адаптации, важно включить в свой рацион полезные сладости и продукты, которые обеспечивают организм энергией и помогают надолго забыть о голоде. В первую очередь это цельнозерновый хлеб и овсяная каша, а также сорта рыбы и мяса с низким содержанием жира, чечевица и другие бобовые. Они насыщают и помогают поддерживать стабильный уровень сахара в крови, снижая зависимость от сладкого. Результатом отказа от сахара станет снижение веса, улучшение самочувствия и настроения, крепкий иммунитет и более молодое, здоровое внешнее состояние. Если к этому добавить регулярные физические нагрузки и прогулки на свежем воздухе, это может продлить вашу жизнь на 15 лет, а также позволит оставаться активными и энергичными. В долгосрочной перспективе отказ от сахара приносит значительные результаты, особенно для людей старше 50 лет. Улучшается концентрация и память, появляется бодрствующий и энергичный настрой, исчезают резкие перепады настроения, стабилизируется эмоциональное состояние, нормализуется вес, укрепляются костные ткани, а зубы становятся здоровыми и крепкими. Если вы уже ощутили на себе положительные эффекты отказа от сахара, поделитесь своим опытом в комментариях. Теперь поговорим о самой вкусной и полезной сладости, о которой мы обещали рассказать. И это халва. Вас, возможно, удивит, что халва, помимо своего великолепного вкуса, обладает множеством полезных свойств. Питательные вещества в ее составе помогают улучшить общее состояние здоровья, укрепить иммунитет и нормализовать работу сердечно-сосудистой системы. Особое внимание стоит уделить витаминам и минералам, содержащимся в халве. Витамины А, Е, Д, ПП и группы В играют ключевую роль в поддержании здоровья, укрепляя иммунитет и обеспечивая нормальное функционирование различных систем организма. Кроме того, макро- и микроэлементы, такие как кальций, железо, магний и цинк, помогают поддерживать здоровье костей и крови. Фитостеролы и ненасыщенные жирные кислоты, такие как омега-3 и омега-6, способствуют снижению уровня холестерина и улучшению работы сердечно-сосудистой системы. Клетчатка, содержащаяся в халве, помогает нормализовать пищеварение и предотвращает запоры. Также этот продукт является отличным источником энергии, поэтому он подходит для перекуса.
Однако некоторым людям следует избегать халвы из-за ее потенциального вреда. Например, людям с сахарным диабетом стоит отказаться от этого десерта, так как у него высокий гликемический индекс, что может привести к резкому повышению уровня глюкозы в крови. Исследования также не рекомендуют употребление халвы при ряде заболеваний желудочно-кишечного тракта, таких как гастрит, панкреатит, холецистит, ожирение и диарея. Если у вас есть индивидуальная непереносимость каких-либо компонентов в составе, то от халвы лучше воздержаться. Будьте здоровы и заботьтесь о себе. И не забудьте подписаться на канал для получения еще больше полезной информации о здоровье и благополучии. До новых встреч!